Итак, продолжим наш серия по диагностике. Здесь ремонту пылесоса. Вот такой пылесос Samsung. Это здесь стаскиваем. Звук переключен. Сделать одну диагностику и отделаем диагностику и здесь наливала бревно, здесь стакан. Ну вот, простите от меня и закрываем диагностику. Вот так. И все. Здесь. Ну вот. Ну, канал для всей семьи. Этот предмет. Ну вот. Простите, что это заметила. Здесь стакан. Ну, шток, ну, древнее что-то. Так. Можно это пешки и плюшкина. И здесь фильтр обияния. Так, ну можно тебе древнюю и это здесь фильтр грязно, что-то песенкой и здесь стакане. Ну что ж, продолжаем включить. Здесь включен ключа. Все отлично. Все это мои пылесосы. Все это Пирожкино и Крылове. Так. Ну, сказали это все пока. Вам понравилось больше всего. Поставьте лайки, ролики. И всем пока, до свидания. Ну все же, ребят, на этом все, ребята. Ну, всем пока, до свидания.